День второй, а мы продолжаем наш бесконечный марафон по строительству угорского поселья. Точнее, он не бесконечный, у нас осталось всего лишь 2 дня. Я не знаю, получится или нет, это мы сможем увидеть и узнать только вместе с вами. Итак, продолжаем. Как говорил классик, ломать не строить. Сегодняшний день мы начали с разбора стены. Мы ее частично переделаем. Задачи сегодня, как всегда, амбициозные. Помимо стены, сегодня нужно будет нам продолжить работы снаружи. И хотелось бы приступить к работам по электромонтажу наружных сетей. Подсветка, розетка. Без этого на улице работать очень сложно. Так, ладно, речь не о палочках. Ребята, сегодня у нас задача будет докончить уличное ограждение. Я привез пилу. Вчера я закупил еще материалу, привез немножечко вот такие досочки. Нам нужно будет врезать вторую такую палочку, сделать крестовинки. Крестовинки мы будем тоже распушать на пиле, вот на такой мощной. Вот, ну а Ваня этим временем, я надеюсь, сделает второй низенький ограждения нашего газона, нашего цветника будущего. Это весной, конечно, будет. Вот, выполнен он будет по дизайну вот в таком же ключе, вот в такой же схемочке. Сейчас мы будем распушать будем вот эти досочки для заполнения вот этих промежутков. Здесь у нас будет рисунок, будет тупо крестик, крестовина будет во всю длину, такая большая. Вот, так как досок мало, мы их решили просто распилить на 3 части. Вот, и делать мы это будем крайне опасным способом. Так что барабанная дробь, значит, это не надо. Значит, у нас учиться, как мы будем распилять сейчас эти досочки, но крайне быстро, что меня очень порадовало. Так, ну и ознакомимся с нашим прибором, так сказать, поближе. У нас есть, значит, имеется вот такая ручная пила. Мы попробовали очень долго и очень неудобно и очень опасно, если честно. Вот, имеется стол и несколько деревяшек. Наталья Александровна, не переживайте. Сейчас это уже стало безопасно. Вот до этого было опасно. Вот, потому что все закреплено досочками, везде защитные чехлы, направляющие реечки. Да, ну и наши телезрители тоже мотайте на ус. Ё-моё, сматерился, потому что нет. Смотри, какой ровный спил пол. Смотри, его даже шлифанца не надо делать, ты посмотри. Столешницу можно. Столешница, тебе все бы застолье до столешницы, блин. Красота. Ну-ка, давай-ка еще тогда пиланем. Так, один спил сделали, надо второй сделать. Приступаем к процессу пиления.
Ну что, Иван, сегодня пришло время птенцам покинуть свое гнездо. И пришло время попробовать удар ниндзя на себе. Я уже подумал, что я уволен. В общем, история такая. Суперудар ниндзя, короче, израсходовал у нас с Ванькой всю энергию. Поэтому мы отправляемся на обед. Все люди уже ужинают, мы только обедаем. Зато стройнее будем. Не переключайте ваши телевизоры, настройте ваши ноутбуки, налейте побольше себе чаю теплого с малиновым вареньем. И после обеда мы с вами продолжим наш видеосеанс. Только уже внутри помещения. Так, после обеда полные сил. Продолжаем. Сейчас будет интересный момент. Надо понять, подумать с подсветкой. Вот сейчас будем пробовать. Помните, мы уже снимали, как когда химичили, экспериментировали с подсветкой юрты. Все прикольно, все классно, все здорово получилось, да? Вот, сейчас у нас пошли точно такие же экспериментики в гончарной мастерской. Так, ну вот наши итоги сегодняшнего дня. Народ просит мудру. Мудра будет очень простая. Утро, вечера, мудреней. По освещению мы что решили? По освещению мы решили, что вот эти два фонаря точно уже они заняли свое место. Но, естественно, они будут выравниваться там, чтобы симметрично было, чтобы торчали. Потому что один если посмотреть поближе, видно, что он, блин, как это, я не знаю. Ну, без ругательств не могу сказать, очень выразить свою мысль довольно-таки точно. Ну, короче, торчит он как-то так, ну не то пальто, короче, должен он быть вот так вот он должен быть. Вот сейчас такого эффекта нету. И это точно так же, вот так вот он должен быть. Вот сейчас хорошо. Ну вот этот занят. Ну потому что тут выпало. Ну, короче, еще надо с этим делом разбираться, не суть. Вот, пока творческие муки у нас происходят, вопрос это чум. Чум предполагалось засветить сверху белым цветом, но теряется эффект, весь эффект сказочности гончарной мастерской. И снизу засветка, от снега отражение идет. Ну, короче, вообще непонятно с чумом по свету. Но это так, это лирика. Мы с вами прощаемся. До свидания. Властелин света! Не прощается с вами, а говорит вам до свидания! А говорит вам еще по скрипту. Подпишись.